Антигоя, как Антигона, от творения отрекаясь, тонкокосного Аполлона вырисовывай в зазеркалье, и зрачков твоих порнографичность, и порочность в чертах капризных обнаруживается посткапричус на руинах постмодернизма. Ты безумием разрифмован в белый хаос стихов распада. Ты, распавшееся иное, ты спускаешься в дебри ада. Архетипами архипраха из хаоса восстали мифы. Черепанцирь, как черепаха, а под панцирем труп сизифов. Все сизифы метафизичны, метафизика – мертва мать. Покалеченный мир количеств и тюрьматрица, и тюрьма манит в лунные люцы сферы, убаюкивающий морфей. Ты под морфием стал орфеем, и вреди-ка, иди за ней. Ты спускаешься в царство мертвых, некроэльфом средний крофей, холодеющий в венах морфий, голубая кровь королей. Ледяные шептали губы муз пророков, медуз Горгон. О, герой никого не любит, никого не жалеет он, ибо идольный победитель в леденочестве одинок. Не спускайся за Эвридикой, завороженный полубог. Он уходит из царства мертвых, когтем мозг и Эвридике крик, и во взорванную аорту кляпом выпадет зверь язык. И вредикою, и вредикой хладный труп опадал в хаос, окровавленные гвоздики в небо вбитые вместо звезд. Хаос в пропасти прохохочет эхом орхоловский поп-ад, предающий миф эпоха, не оглядывайся назад. Входят памятники героев в совершенный и новый миф. Старый мир заливает кровью тамплиер пустоты Сизиф. Окончательное решение в устранении составных мифоложного уравнения, и поэтому мертв Сизиф. Он распят под тем самым камнем символизма последний виск. Волчьей пастью эпоха лакает метафизику на крови. Ослепительная бесстрастность всей мистерии пустоты – это антихристианство. В нем Христос и Антихрист – ты.